В этот вечер мы собрались сделать шашлык. У нас семья большая. И Вот она, красота. Вообще. вот. И мы в этот вечер решили собраться с семьей. Только родственники и никого больше. Брат, Айтахим Баджи, мой племянник, дядя Рафик, тетя Диляра, мама родная. Папа с нами не захотел прийти, вот, потому что дождик пошел. Вот. Дождик пошел, говорю. Говорю, пошел дождик, Рустам.